Новинка. Жидкий горчичник. Тепло очень приятное, не жгучее, подходит даже детям. Не использовать при температуре выше 37. Перед использованием протестировать на сгибе локтя. Отлично помогает при кашле. Нанести и закутаться в одеяло. Повторить 3 раза в день. Колпачок запечатан в пленку с перфорацией. Пластиковая упаковка маркировки 4,5. Это не токсичная упаковка. Очень удобный в использовании жидкий горчичник. Имеет нерезкий аромат трав, который быстро выветривается.